Мы сегодня готовим азиатскую сказку с кавказской лаской и, конечно, с перчинкой. А с вами, мои родные, одессит на кухне. Добро пожаловать на нашу уютную кухню. И для этих блюд двух, которых мы будем готовить. Первое блюдо — это сладкий соус чили, а второе будет мигрельская сухая аджика. Кто не знает, что такое грузинская, мигрельско-грузинская, ну это регион Грузии. Ребята, мы это все сегодня с вами пошагово приготовим. И для этого нам понадобятся вот такие вот продукты. Посмотрите, какая красотища. Ребята, сколько специй, сколько аромата, сколько смака уже на столе у нас. Давайте я быстро перечислю. Начинаем. Здесь с одной и с другой стороны чесночок. Почему я так разложил? Потому что здесь будет для сладкого, здесь для мигрельской. Чесночочек, острый перец, сладкий перец, паприка. Ребята, паприка сладкая, не просто сладкий, это сладкий перец, а вот это паприка, капиан еще называется. Но называют они паприка, ребята. Здесь нам водичка нужна будет, уксус, сахар, крахмал, маслица, чеснок я сказал, острый красный перец чили, молотый, кориандр. Это, конечно, паприка обычная, сухая паприка. Здесь, ребята, здесь Уцхо цунели, это голубой пажитник, не просто пажитник, а голубой, не чаман, а именно уцхо цунели. Ну, соль в других блюдах, маслица нам нужно. И, конечно, ой-ой-ой-ой-ой, вы знаете, что это такое, если не знаете, это шафран. Ребята, как он пахнет и какой вкус дает, вы себе не представляете. Возьмите это все и приготовьте вместе со мной, при том же и то, и другое очень хорошо хранится в холодильнике, и вы всегда любые блюда дополните и кавказской лаской, и вкусом, и, конечно, просто невероятным ароматом и вкусом сладкого соуса чили под любые блюда, под курицу, под мясо и под рыбу. Итак, мои герои азиатских и грузинских, кавказских наслаждений готовим, подготавливаем. У перца острого отрезаем только хвостики, семечку я оставляю. Только хвостики обрезали, поставили к чесноку. Есть. Сладкий перец режем кубиками. Почему кубиками? Потому что я вам упрощаю задачу. Можете резать меленько, но мы сегодня подготовьте крупную мясорубку с крупной и с мелкой сеткой. И я вам сейчас покажу, как сладкий чили сделать за пару секунд. И это все мы сделаем, буквально вложимся. Вот 2 соуса, ребята, за 30 минут. О, паприка сладкая. Либо капи, или как это называется. Ребята, расскажите, кстати, как вы готовите соусы. Может быть, что-то вы хотите, чтобы я приготовил? Пишите в комментариях, не стесняйтесь. Я всегда слушаю комментарии. Кто-то хочет прямой эфир. Будет прямой эфир. Я готовлюсь, всегда будет прямой эфир, честно говоря. Ну, наверное, начнем прямые эфиры с покупок продуктов, а потом уже с приготовления некоторых продуктов. Особенно я хочу прямые эфиры запустить, друзья, на коротких блюдах, чтобы вот, ну, как правильно готовить яичницу, допустим. Вариантов яичниц я вот примерно знаю, ну, так скромно, быстренько, так на взгляд, штук 53 вариантов яичниц только я знаю. Для вас вот как раз вот на таких вот завтрак, вот я же говорю, быстрый завтрак, быстрый обед и быстрый ужин будут прямые эфиры. Мне уже задавали эти вопросы, я сказал, скоро будут. И начинаем наше приготовление уже. Мы подготовили продукты с азиатской сказки, с сладкого
соуса чили. Ребята, это не просто тот чили сладкий, который вы покупаете в магазине. Он намного вкуснее, он намного ароматнее. И, кстати, его можно будет делать и на зиму заготовочку. Но пока мы делаем сразу кушать под холодильник. На зиму я расскажу, как его потом стерилизовать немножко надо. Но пока, я же говорю, мы делаем просто под холодильник. Ребята, сейчас быстро расскажу. Смотрите, сейчас чеснок и острый перец я пропускаю через мелкое сито. Потом меняю сито крупное и пропускаю сладкий перец. Все. Запомните, чеснок, острый перец, мелкое сито, сладкий перец через крупное сито. И перемололи мы все, вот крупная получается паприка у нас. Ну, паприка я имею сладкий перец, и здесь вот острый перец и чесночочек на мелку. Вот и все. Ребята, заливаю сначала водой. Ребят, все ингредиенты, количество, все полностью, что на сухую, что на эту азиатскую сказку, я в описании видео напишу. Вы любите это. Перемешиваю сначала и включаю газ. И потихонечку начинаю подогревать. Сейчас вернусь. И наша смесь начинает подогреваться. И в этот момент я добавляю сахар. Сахар на вкус, ребята. Смотрите, ну вот здесь я, допустим, кинул, не помню, кажется, 300 да, грамм, кажется, ну не помню, 250. В описании я же говорю, все кину. И соль. Сразу же. Все, ребята, пробую, размешиваю, пробую. Если вдруг что-то, чего-то не хватает, не забудьте, что еще уксус будет. Вот, сахар пошел, видите, растворяться потихонечку. Будет уксус, и еще в крахмале немножко воды будет, это мы уже будем смотреть, чтобы загустел нас. Смотрю, я, честно говоря, хотел показать красиво, видите, вот, если оператор снимет стекло, посмотрите, какая красота уже получается. Но я, наверное, перелью в больше мысочку, но она у меня, к сожалению, не стеклянная. То есть вот вы видите процесс приготовления. То есть мы сюда еще добавим уксуса и крахмала для загустения. Все. Но это, конечно, я покажу, наверное, в другой мысочке. И так, как я говорил, пересыпал, потому что, ну, не поместится у меня, ребятки, не поместится. Вот оно, посмотрите, жидкое, стало было густое, стало жиже, видите. Ну, посмотрите, уже консистенция, видите, кусочки какие. Вы можете это все, некоторые режут. Ну, зачем резать, если можно красиво пропустить через мясорубочку, и оно тоже через малую и крупную мясорубочку. Сейчас добавляю уксуса. Вот закипело, прикручиваю, добавляю уксуса. Уксус добавил. Жду закипания, перемешиваю. Там, напоминаю, все есть. Я же говорю, все ингредиенты внизу в описании видео обязательно оставлю. Конечно, оставлю. Количество, вес, все. И по сухой, и по... аромат уже пошел. Вот именно вот только добавил уксуса, и сразу аромат вот именно вот сладкого чили. Это вообще шикарно. Ребята, сейчас что я делаю? Вот смотрите, у вас жидкая, да, момент. Я беру, разбавляю. Сейчас ждем, немножечко закипит, подогреется. Я разбавил здесь крахмал, количество определенное, но я не вливаю сразу. Я делаю до того состояния, которое мне нравится. То есть вы моете гуще, жиже, зависим, как вам нравится. Вот я делаю до состояния сладкого, как вот в магазинах, да, мы видим, мы выдавливаем, он такой, консистенция такая, именно немножечко густоватая, да, не жидкая, как кетчуп какой-то там лагерный, то есть не жидкое состояние. Вот я довожу до этого состояния, потихонечку вот добавил крахмальчика чуть-чуть, оп, все, смотрю. И вот когда мне уже понравилась консистенция, я еще варю 30 минут. И, конечно, буду возвращаться к вам, показывать, и потом мы обязательно вместе сфотографируем и попробуем. Ребятки, и мы готовим сладкий чили соус, конечно, и грузинскую мигрельскую аджику, и традиционно анекдот от меня, от одессита на кухне. Настоящий повар – это голодный мужик с пустым холодильником.
Только такой повар может приготовить феноменальное блюдо — колбасу в брусничном соусе. И наша азиатская сказка пока варится, мы приготовим кавказскую, вкусную, сухую аджику, ребята. Готовится все очень просто. Я вам все расскажу. Хотите в холодильнике храните, хотите в погребе храните, хотите просто в прохладном каком-то месте храните. Смотрите, в миску, берем миску. Здесь у меня паприка. Все ингредиенты, количество по граммулечке опишу. Паприку. Вот, да, нельзя ложечку, надо ложечку сразу взять. Вот ложку возьму. Вот, есть. Паприка. Паприка ушла, буду сюда пока не слаживать. Дальше мне нужно кориандр, допустим. Могу красный перец. Разницы нету, ребята, вот в чем. Потому что все идет в одно. Здесь у меня острый чили перец или красный острый перец. Есть. Дальше у меня кинза, либо кориандр сухой, молотый. Есть. Аромат какой. Ёлки-палки, ребята, у меня вся кухня в ароматах сегодня. Просто азиатских, кавказских. Уцхо цунели. Голубой, кажется, поджитник. Есть просто поджитник, а этот голубой. Уцхо цунели, ребята. Ой-ой-ой. Сюда же. Насколько мне память не обижает, это у нас меретинский шафран. Меретинский шафран, ребята. Можно молотый, можно, вот я кидаю именно сюда, в цветочках, в лепестках. Лепестки шафрана, ребята. Что ж вы говорите, что мы так плохо готовим? Ну ничего себе, мы готовим лучше всех. Соль. Соль потом, ребята. Сейчас чеснок. Почему по соли я расскажу отдельно, почему я остановился, по соли расскажу. Чеснок, чесночную судовилку тоже сюда. Все. Выдавлю весь чеснок, вернусь. Передавил чеснок. Ребята, насчет соли сразу говорю. Если вы будете хранить в холодильнике, я вот сейчас добавляю 50 грамм соли. 50 грамм. Если будете хранить просто где-то на балконе, добавляйте 100 грамм. Но не забывайте, что она будет соленее, и ее надо меньше будет добавлять в продукты. Я всегда использую такую аджику в салаты, в какие-то вот как специю тоже. Не как чиз. Хотя можно просто, вот сегодня я покажу вам, как я ее буду пробовать. Посмотрите до конца. И тоже очень-очень вкусно, особенно с сальцом. Соль. 50 грамм у меня соли. Ребята, смотрите, сейчас вот это все вместе с чесночком совсем я сразу начинаю перемешивать, да. И сразу еще вот добавлю масло буквально, не знаю, 5 ложек столовых. Там все, я же говорю, я вот добавляю вот такое количество, у меня есть пиалочка. Добавляю. И это все перемешиваю. Но это еще не все. Я сейчас тщательно все подружу и вернусь к вам. Будем доводить до ума, как я говорю. Ой, ребятушки, ой, посмотрите, аромат, я же говорю, я боюсь окно открывать, но открыл, потому что вкусно пахнет и хочу, чтобы соседей завлекало. Пусть они немножечко, как говорится. Теперь потихонечку, вы видите консистенцию, порошковая еще, да? Мы теперь потихонечку добавляем водички. Добавляю сначала 100 грамм примерно водички. И перемешиваю, довожу до состояния, ребята, вот перемешиваю, довожу до состояния густой сметаны. Не должна быть жидкая. Вот постепенно вымешиваю, перемешиваю это все. Если надо, добавляю. Обычно у меня уходит где-то 300 грамм. Вот сейчас здесь 300 грамм, я 100 добавил. Вот видите, еще густая. Но она разбухает, она будет разбухать, впитывать. И покажу консистенцию итоговую. Еще чуть-чуть добавлю, пока не. И дальше перемешиваю. Итак, ребятки, посмотрите, два наших
супер азиатский соус. Чили сладкий, посмотрите. Он сейчас пока не жиденький, потому что очень горячий. Ну, вот так, вы смотрите, за свои, можно всегда добавить больше крахмала. Я люблю вот такой, потому что остынет крахмальчик, немножечко загустеет. Есть. И вот такой консистенции наша мигрельская аджика. Смотрите. Густая сметана, ребята. Вот как вы на привозе, как говорят, знаете, половникам всегда так показывают. Смотрите, какая. У меня нету половника, но у меня есть ложка. Густая сметана. Все. Сейчас разложу по пиалочкам, сфотографирую и вместе попробуем и тот, и другой. Кстати, честно говоря, уже отложил немножко соуса, чтобы остыло. И наконец-то немножко он остынет и покажу загустение. Ребята, посмотрите, какую картинку для вас сфотографировал. А сейчас мы вместе с вами это все попробуем. Конечно, перец, чесночок мы не будем пробовать, потому что у нас в соусах это все достаточно. Очень много всего хорошего. Ну, и будем пробовать сначала, наверное, со сладкого чили попробуем. Да? Давайте попробуем, посмотрите, вот сладкий чили как раз. Посмотрите консистенцию. Вот она немножко уже, видите, подостыл, и консистенция такая густая. Еще немного, это еще он еще теплый. То есть я не остудил немножечко. Вот видите консистенцию. Пробуем. Я буду прямо пробовать ложкой теплый для вас. Вот так вот. Беру ложечку маленькую. О, смотрите. Ну, это просто прелесть. Аромат. Ой-ой-ой. Ну все. Ну все. Надо, короче, мясо какого-то. Это намного вкуснее, чем я пробовал в любых пакетах, банках, в чем угодно. Она просто, вот именно чили, знаете, вы сначала пробуете, сначала пробуете сладость, потом доходит уксусный оттенок, а затем острота чеснока и именно острого перца. Вот это оно, понимаете, вот это оно. И это я еще пробую теплый, ребята, это теплый. Немножко остынет, настоится. В холодильнике можно хранить сколько угодно. По баночкам рассыпали, в холодильнике храним. Ну, начнем. Это была азиатская сказка. Сказка это сказка. А вот кавказская. Кавказский. Как говорил, как я сказал, кавказский, как я сказал. Наслаждение. Вот мне оператор подсказывает. Кавказское наслаждение. Я на хлебушек. Я боюсь это наслаждение пробовать. Потому что оно намного наслаждения больше, чем азиатская сказка. То я не боюсь пробовать, потому что тут сахар. Тут сахар нету. Ну вот здесь момент. Берегите резинку на штанах спортивных. Особенно на дюдасе, я уверен, что будут проблемы. Ребятки, все, пробую. Чуть-чуть намазал. Елки-палки, пробую. Аромат то, что нужно. То, что я люблю. Как долго я ждал этого рецепта. Я всегда его покупал, всегда где-то искал. Последний раз где-то в Рыбаковке я купил вот этот рецепт у древнего грузина, который потом пропал, и я не мог найти. У меня оставалось немножечко баночки. Вот этот рецепт можно оставлять, хранить и добавлять во все блюда. В шашлычок, в челогач, в рыбу, в любое блюдо. Ребятки, это оно. Оно еще настоится, будет более ароматнее, более вкуснее. Ой. Наконец-то. Зачем я покупал за бешеные деньги маленькую баночку, если можно приготовить целый бутыль, намешая этих всех специй? Ребятки, ну а с вами была действительно кухня. Люблю, целую, обнимаю вас. Там с пальчиками, колокольчиками разбирайтесь, приглашайте друзей, задавайте вопросы.
Говорите, что вы хотите увидеть на нашем канале. Такие блюда мы всегда подберем и сделаем для вас их правильными, вкусными и по старой древней рецептуре, и по молодежному. До скорых встреч. Пока, пока.